Вітаю, друзі! Я в Канаді, перша в цій країні, це інший континент, інший досвід. Ці поїздки ми разом з Володимиром Чайкою. Це представник Борго у Євразії. І ми в цю поїздку збиралися вже цілий рік. Так, вже рік ми в тому році планували поїхати, але візу не ну, так візу швидко да, можна оформити. Тому, не, за місяць важко отримати канадську візу, тому прийшлось трохи розтягнути. А все почалося в минулому році, коли я брав інтерв'ю у одного із керівників компанії Барго у відені, і він розказав про те, який цікавий захід проходить в Канаді в аграрному секторі. Як він називається? Ну, це Такий новий захід, який називається Motion. Як Тоб, це перекласти? Він відбувається вже фактично 3-4 роки. І якщо перекласти, можна агро в русі. Показує напрямок руху, напрямок, куди, куди все розвивається. Аграрний сектор. Аграрний сектор. І він сказав, що ви для себе багато цікавого там побачите. Сьогодні до нас приєдналась Група аграріїв з Казахстану. Ми до них приєдналися. І вже сьогодні ми вирушаємо на завод Баргуа дуже великою групою. Ну що, ми виїжджаємо в дорогу, куди ми їдемо. Ну, ми зараз їдемо в напрямку заводів Борго. Є ну, два підприємства, можна сказати, борго та Борготілисту, це Борго, борго індустрія безпосередньо там, де виробляють е, пасівні комплекси техніку. Борготілисту займається виробництвом робочих органів для е, різних марок. Вони розділене. Розділені, по заводам, розділені так? це два брати, два брати, які спочатку заснували свої компанії, тобто рахуються це як споріднені компанії, але як розділені компанії. Основна продукція все ж таки це сівалки прямого посіву? у індустрії Так, це сівалки прямого висіву, але також виробляється ще техніка така бункери накопичувачі, тобто для допомоги пиву у збиранні mm -hmm. виробляються борони зубові різних типів. Є також система LFC для того, щоб вносити рідкі добрива там. А в основному це посівні комплекси різних модифікацій. На заводі дозволяють це Треба Треба уточнити, бо є заводи. Колись я був на кейсі, фотографувати дозволяють, відео не дозволяють. Ну ми на Ми запитаємо. Ну що, поїхали далі. Безкрайні полярі ріпаку. Видно, що у них були опади, на полях ще видно навіть блюдечка таке. Водою. Вот, например, как тут. Поле за полем репак. Вот тут находится полем московского государства, якесь. сівалки стоят. І знову ріпак. А от нарешті поле пшениці. Ярова пшениця виглядає дуже цікаво. Нам сказали, що тут у них пройшли дуже гарні опади. Зазвичай тут сухо, а зараз пшениця має дуже гарний вигляд. увагу, що у них дуже багато лісополос. І такі гарні лісополоси. А оце поле Чечевиці. І знову ріпак. Сент-Брю это вот место, где, грубо говоря, индустриальная такая точка, в вот именно в этом, в этом регионе. Uh, the town uh, В городе живет всего лишь 600 человек. But there's Но uh, no рабочих мест industry, более so. тысячи на заводе Борго и на заводе Борго Индестри. So it's a pretty good stimulation for not only Saint-Bru, but то есть вот это производство очень хорошо стимулирует экономически и социально uh, данный населенный пункт сент брюд Также здесь есть вот Мелфорд uh, и населенный пункт, в котором, в котором мы ночевали, это Хамбл. То есть завод uh, очень сильно uh, помогает развивать uh, данные населенные пункты. Первая компания, которую мы сегодня посетим, это BTT Borgo Tillage Tools. Вот сзади вы можете увидеть uh, вывеску. Uh, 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 uh... Владеет этой данной компании Джо Борго, это брат Джерри Борго. Джерри это основатель и владелец компании, уже бывший владелец компании Borgo Industries. It was one big company back in the 80s, but then it split. So, uh, I'd like to introduce Robin. Uh, okay. Robin. He's going to conduct a tour of this facility. Mm -hmm. So, no photographs. К сожалению, никаких фотографий, видео внутри завода делать не разрешается, поэтому настоятельно прошу вас воздержаться от фото и видеосъемки. Нагадую, что 23 серпня на Киевщине пройдет полевой день регенеративного землеробства. Он пройдет на полях Товариства Мрия Белосерківського района. І ми познайомимося з досвідом керівника цього господарства Михайла Войтовика по збереженню і відновленню родючості ґрунтів. Навіть у самі несприятливі роки тут получають більше 10 тонн кукурудзи і більше трьох тонн сої. Всім, кому цікаве, як здоров'я ґрунту його родючість впливає на економіку господарства, я запрошую всіх вас. На цей захід також з нами будуть дуже цікаві гостьові спікери. Це Олена Дудкіна, агроном компанії Агросоюзпроєкти, яка розповість про свій досвід впливу покривних культур на здоров'я ґрунту, а також Павло Котляр, агроном-консультант з регенеративного землеродства компанії Софле Агро Україна, який дослідить економічну доцільність використання покривних культур. Это именно те вопросы, которые интересуют многих фермеров и агрономов. Отож, до встречи на полевом дню регенеративного землеробства. Меня зовут Медед, я менеджер по запасным частям компании Борго техсистемы в Казахстане, в городе Кустанай. У нас сегодня был насыщенный день, и именно Медед нам очень сильно помогал. Это благодаря ему мы узнали много интересного, потому что он был у нас в роли сегодня переводчика. Мы были настроены на то, что мы все поснимаем, потому что было очень интересно побывать на заводах Барго, но, к сожалению, не удалось. Поэтому, Медед, расскажи, ну, дай такой короткий обзор вот того, что мы видели на разных заводах. Первый завод у нас был завод BTT, расшифровывается как Борго Тио Чтуус. То есть это один из заводов сыновей основателя «Бурго», который отделился позднее и основал свою собственную компанию, которая занимается производством рабочих органов. Но не только для «Бурго», но и для многих других брендов. Более 20 брендов пользуются продукцией «Бурго Тилач Тулс». Можно встретить ее на орудиях многих производителей. То есть на каждом орудии есть эмблема BTT либо «Бурго» указано. Они всегда готовы встречать делегации с разных стран, от разных дилеров, от своих дилеров и показывать им, как устроена и как их продукция, которую они пользуются у себя на полях, как она изготавливается. И я считаю, что это очень хорошая возможность для как завода показать себя, так и для клиентов увидеть, как их продукция создана. Я на что обратил внимание, буквально все процессы автоматизированы и более того даже роботизированы. Да. Мы увидели сварки роботы, да? Самые такие трудоемкие процессы фактически на себя взяли роботы, да? Да. да? да. То есть завод сфокусирован очень на повышении эффективности труда и на повышении качества продукции. Как может показаться кому-то завод? может быть небольших размеров, но да, при этом очень все, очень, пахнет, все да? очень эффективно внутри расположено, и все операции максимально делаются с высоким качеством. В том месте, где это невозможно до сих пор заменить роботами, там трудятся люди, которые а, сквалифицированы соответствующим образом. Там, где возможно заменить роботами как сварочной работы, так и по металлообработке, везде трудятся роботизированная, либо механизированная техника. И еще одна особенность, интересно было услышать, что металл, который используется для производства всех орудий, канадский, ничего не не привозится откуда-то дешевле, ничего не ищется, да. а более качественное выбирается. Да, как было сегодня нашим гидом, который нас водил по всему заводу отмечено, все катушки со сталью поступают не из-за рубежа, а берутся здесь внутри Канады. Я то, думаю, есть... то, что Джон Дир, то, что Лемкин, то, что ну, все мировые бренды закупают, размещают заказы на производство своих орудий именно в этой компании, говорит о многом. Да, безусловно, даже побывав в каком-нибудь городе новым для вас, вы можете встретить, или в поле в хозяйстве вы можете встретить запросто продукцию бургочева Можно сказать, приятно удивиться. Второй завод какой у нас был. Далее мы уже переместились на завод второго брата и сыновей основателя. Завод называется Borgo Industries LTD, если точно передавать название. Данный завод уже сфокусирован на производстве пассивной техники. То есть это пассивные комплексы, бункера пневматические, бункера накопители. Мы посетили два их цеха, так как данный завод производит технику масштабную более. Там у них цеха разделены по группам. Мы были первым в Цехи производства пневматических бункеров. Бункера очень большого объема, очень большого размера, так как Канада у нас страна больших земель и техника здесь нужна большая. Соответственно, бункера очень большие и целый отдельный цех только на бункерах. Какой самый большой бункер? Вот а, мы сегодня, сегодня мы видели, видели бункер 9130. А, это 1300 бушелей самый большой бункер мы сегодня видели. Это где-то 40. 5 э, кубов. То есть это самый большой, и он, можно сказать, конечно. является таким флагманом компании. Все самые передовые технологии, что компания на данный момент готова представить, они в этом бункере все есть. Ну, а вот такой большой вес, нет ли здесь опасности уплотнения почвы? Ну Компания «Бурго» специализируется только на посевной технике и все моменты, связанные с качеством посева учтены в производстве техники. То есть здесь представлены колеса соответствующего размера и спаренные колеса. То есть никаких проблем с посевом при таком размере у вас не будет и не должно быть. Ну, я скажу, впечатление такое, как будто вагон стоит на изготовлении. И при том, что даже они ставят, когда его заставляют, колеса меньше, потому что он настолько габаритный, что не войдет даже в цех, да? Да. Так как используются как и старые постройки в самом начале возведенные в начале компании Борго, в то время даже можно сказать не задумывались о том, что будет настолько крупногабаритная техника производиться, и грубо говоря потолки и ворота не были спроектированы по такой высокой технике, они вынуждены в процессе производства и перемещения техники по цеху ставить более колеса меньшего диаметра для того, чтобы просто проходить, проходить по габаритам. Но далее уже под открытым небом в поле ставятся настоящие исполинские колеса. И тоже обратил внимание на то, что используются роботы для изготовления запчастей, как крупных, так и мелких. Пресса очень... Современная, да? Да, завод развивается очень быстро и берет все самое лучшее из мира технологий, как и компьютерных, так и металлообработки. И опять же, вопрос повышения эффективности труда, уменьшения вредного воздействия на работников, конечно, именно по этой причине завод максимально использует роботизированную силу и механизированную силу. И опять же, это исключает... Человеческий фактор, который как бы то ни было, влияет на качество труда, на качество результата финального. Поэтому я бы сказал, что более половины всех операций механизированы либо роботизированы. Я впервые здесь увидел робот на покраске. Мы же понимаем, что покраска ⁇ это вредное производство. И использование роботов дает возможность людей не задействовать на самых вредных процессах. Да. В данном ключе можно сказать, что завод бьет двух зайцем разом, потому что в Канаде есть проблема рабочей силы, особенно в отдаленных регионах. А это регион, в котором население самого города намного меньше, чем количество работников на заводе. Они одновременно повышают безопасность и уменьшают вредность труда и увеличивают эффективность того рабочего труда, который в их распоряжении есть. Третий завод. Третий, правильно, наверное, будет сказать цех, также принадлежит Борго Industries. Он уже сфокусирован на производстве рам к пассивным комплексам. Сейчас мы ехали до другого завода Борго, где происходит финальное, финальное сборание. Техніки і підготовка на відвантаження. Якщо техніка йде на інші регіони, то це якщо на Австралію або на Європу, то в принципі, тут її готують, і запаковують вже в, бункери, в контейнери і вже в контейнерах вона. Транспортується туди, куди потрібно. До споживачів. Тут, тут цікава, на мою думку, цікава лінія збирання техніки. Тобто конвієрна лінія збирання, тобто для такої габаритної, вантажної, великої габаритної техніки. Це дуже такий унікальний транспортер. Але я не знаю наскільки нам дозволять його знімати, той транспортер, Але тут дуже цікава, дуже цікава система збирання. Не дозволять. Там мы видели весь процесс по сварке, изготовлению, финальной сборке, покраске. Уже рам разных моделей, представленных на Борго. Это модели культиваторного типа, дискового, анкерного типа. Все это изготавливается в этом же помещении. Металл также поставляется в это помещение. Из этого же помещения отправляется как за, за рубеж, так и во вну, внутр, на внутренний рынок и на рынок Америки э, продукция. То есть все максимально скомпоновано и максимально эффективно, никаких, э, так скажем, двойных и лишних движений не предпринимается. И очень это, я сказал, лично меня, как представителя компании Боргона, при этом живущего в другой стране, это очень впечатляет. Но меня впечатлило широкозахватные агреат, в мы стояли. И какой максимальной ширины есть сейлки в линейке Борго? Самый широкий захват, представляемый компанией Борго для пассивного комплекса, это 30 метров. Это пассивный комплекс анкерного типа. В Канаде такие используются канадскими клиентами для поставки за рубеж. Имеются небольшие сложности с логистикой, так как такая... А габаритная машина тяжела к погрузке в контейнер. А в Казахстане какой наибольшей ширины у вас есть? В Казахстане самая широкозахватная сеялка, представлена на сегодняшний день, это 24-метровый комплекс 3330. Среди тех, кто не обрабатывает почву в Казахстане, что более популярно, анкерные сеялки или дисковые? Э, дисковая, дисковая. Я дисков... бы даже сказал так. Самая популярная продаваемая модель в штуках это 12-метровый дисковый комплекс 3720. Почему? Вот именно такая ширина не максимальная, там 24. Ну тут это вопрос такой э, сложный и ответ на него комплексный. Можно сказать, это универсальный захват уже считается широким, но при этом мощность трактора можно иметь уже у себя в хозяйстве на, на тот момент, либо, либо уже иметь возможности к приобретению такого трактора и возможности к, к контурам своих полей. То есть это, можно сказать, самая ходовая конфигурация севок. Есть, конечно, и много у нас клиентов, кто покупает и 18-метровые, и 15-метровые, и даже 21-метровые севки 37-20. Какую долю рынка занимает борго среди севок прямого посева именно в Казахстане? Я должен отметить, что среди импортной техники, техники, поставляемой в Казахстан, и которые готовы приобретать наши фермеры, в среднем у нас от 40 до 50%, но в лучшем году мы доходили и до планки 80% в продажах именно импортной техники, именно посевной техники. Это а крутой результат. Согласен а с вами. В чем причина такого успеха именно Барго среди селок прямого посева? Я думаю, правильно сказать, не только в селок прямого посева, а в том, что Бурго это все-таки компания, имеющая конкретную цель строить и производить пассивную технику. Когда компания имеет одну единственную миссию, такое оборудование производить, оно будет у нее лучшим, нежели когда есть компания, которая производит широкий диапазон предлагаемых машин, и которые могут ставить фокус на, другие, на другую технику. У Бурго один фокус, и именно поэтому достигать успеха в этой, в этой именно сфере пассивной техники. Это призвание Борго. И это, этой цели она достигает, по моему мнению, с успехом. И модель 3720, как я ранее упомянул, которая является самой популярной в нашей линейке, это дисковый пассивной комплекс. По, для тех, кто переверженцы, привержен, либо пытаются использовать технологии no -Til. данная сейлка обладает всеми качествами хорошего копирующего аппарата, надежной машины, сделанной из качественных комплектующих, которые мы сегодня видели с вами на заводе. И самый главный ответ – это то, что она пользуется популярностью. Клиенты ее берут, клиенты ее видят результат. И купив одну, они очень часто приходят за одной и даже за двумя на следующий год, либо через год. А с какой целью Баргова приглашает к себе вот такие Делегации, я знаю, каждый год приезжают из Казахстана до войны и из Украины были делегации на заводе. Это очень хороший вопрос, очень нужный вопрос. Я бы так сказал. Бурго это не компания, а корпорация, как может показаться на первый взгляд. И я думаю, сегодняшние наши клиенты тоже, может быть, удивились тому, как завод. С одной стороны, выглядит просто, но при этом очень эффективно. Здесь все поставлено не на карандаш, а на человеческие профессиональные отношения. И вот эта философия, она переходит и сквозь океаны и моря на другие континенты. И наши клиенты ⁇ это не только наши клиенты, а то, но, но с многими из них у нас хорошие отношения поддержив, поддерживаются. Э, некоторые из клиентов, которых мы сегодня э, привезли на завод, они уже не в первый, не второй раз, а в третий раз. Это не случайные люди. Да, они не случайные люди, они продолжают покупать технику Борго, и мы с ними в очень хороших отношениях. И данная поездка это не только, э, как бы скажем, промоушен нашей продукции, но и хорошая возможность провести с ними хорошее время. И укрепить связи. Это, это самый лучший на самом деле способ, как лояльность к бренду создать и как ее поддерживать. Ну, у меня сложилось впечатление, я впервые в Канаде, впервые на заводе Барго, я бывал на многих заводах, и скажу, что это, наверное, тоже способ продавать, не продавая, просто показать, как производится продукция. Что мне понравилось здесь? Я не могу сказать, что какие-то громадные заводы, но все очень компактно, очень продуманно. И когда видишь, как подходит к производству продукции, невольно приходит уверенность в том, что эта техника высокого качества. Потому что, когда ты видишь весь процесс производства, и я думаю, это неспроста показано, хотя вот э, не, нам не дали возможности поснимать, я думаю, Пожалею. многие люди увидели, насколько э, продумано, качественно делается все на заводе. При том порядок кругом, чистота. Э, знаете, вот, э, нет впечатления, что э, много людей. И такое впечатление, что каждый на своем месте занимается своим делом. И даже было очень трудно увидеть, мы задавали вопрос. А кто сидит, контролирует, потому что ну, не видно этого всего. Но, как мы выяснили, есть супервайзеры, контроль на разных уровнях качества. И, наверное, когда клиент, ну, потенциальный хотя бы клиент попадает сюда, он уже видит и уверен в том, что он получит качественную продукцию. Поэтому, я думаю, это неспроста вы тут так все продемонстрировали. Ваша оценка со стороны очень лестна и очень хорошо и по-настоящему отображает суть вещей. Я думаю, то, что компания Барго занимает лидирующее положение среди мировых производителей села, прямого посева, посева, это действительно плод многолетней работы, которую мы сегодня увидели на заводе. На заводе. И я Надеюсь, что теперь мы посмотрим уже и будем снимать сколько хотим на вот этом Ag in Motion, который, на котором мы, надеюсь, посмотрим и в деле да. вашу технику. Да, данное шоу также является сопутствующей целью нашей поездки, потому что путь долгий клиенты его преодолевают, и, конечно, хочется максимально выжить из этой поездки побольше впечатлений, побольше полезного и полезной информации. И мы всегда приурочиваем наши визиты к хорошим, большим, масштабным выставкам, проходящим в Канаде. В этот раз это будет выставка Agen Motion. На ней мы будем также наблюдать нашу продукцию, продукцию многих других производителей и Здесь у нас уже будет, к счастью, возможность поснимать технику в работе, увидеть, как ее канад, канадские клиенты на нее смотрят, как канадские клиенты ей пользуются. И, надеюсь, у нас все получится. Вы не боитесь конкуренции? Вы же будете там не одни. Я думаю, вы увидите, как, как обстоят дела, и на самом деле с этим проблем не будет. Ясно. Ну что ж, мы с нетерпением ждем предстоящего события.